Всем привет, ребята! Сегодня я вам хочу показать, как же сделать вот такой вот флаффи слайм. Его очень легко делать. Поехали! Нам понадобится емкость, клей 2М, вот такой вот клей. Продается в Ашане. Разные краски по желанию и пенка для бритья. Аркомен, только Аркомен. Давайте же начинать. Я уже включила камеру, ничего страшного. Сейчас нам понадобится налить клей в емкость. Конечно. Не ржи, я там все равно потом звук запечатаю. Теперь наливаем воду, обычную, из-под крана. И мешаем, пока наш клей не станет жидким. Как белая вода. Еще. Мне надо еще клеить. Да, надо немножко побольше клея. А я пока за кадром лизуном играю. Просто мне лень все мешать, того я это передала Алисе. Кстати, она так не поприветствовала, скажи привет. Хорошо. Немножко позитива на весь день. Так, у нас получилась жижа. Вот, смотрите. Вот что-то типа такого. Сейчас жижа будет красной. Да, сейчас жижа будет красной. Алиса же умный человек, сейчас будет все отковыривать от обычной акварели. А у нас выбор есть? Нет, конечно. У нас никогда его не было. Еще побольше. Да нормально с этим. Ладно, мешай. Сегодня у нас какой-то позитивный ролик получится. Смешной и ржачный. Хотите сегодня влог? Вот я хочу. А я нет. Ничего страшного. Кстати, через время выйдет влог. Через какое-то время. Через любой. Можно, как мы думаем. Ой, она еще мучительно будет мешать. Ничего страшного. Ничего страшного. Неприятности это мы переживем. Лизун, ну зато получится вот такая вот фигня, и она очень воздушная, и она растягивается и рвется. У нас, короче, масса получилась какая-то розовая. Да, нам надо красная. А мы хотим красную. Кружка. В любом случае из красного получится розовая. Там какая разница? Ребята, пишите Короче, в какая комментариях, разница? если вы хотите влог, то пишите хэштег «хочу влог». А я не хочу. Или пишите хэштег «хочу DIY», что вы больше всего хотите. А мы сейчас снимаем. Ну да, это в принципе почти DIY. Быстро ты выключаешь камеру. Так, теперь будем добавлять пенку. Можно я добавлю? Конечно. Аркомен. Фиолетовая. Смотрите, сколько надо. Много. Ой, теперь мешаем на Тетя. ваших глазах. На ваших глазах. Можно я помешаю? Смотрите. Ай, дай. Ай, дай. Ай, дай. Получается масса. Я когда мешаю, я не вижу, что я мешаю. Ну ладно. Смотрите. Это розовая клей масса. ПВА-М очень загущается от пенки. М. Ребят, только М. Можете взять даже обычный ПВА. Только... С него тоже получится. Только получится с обычного ПВА и борной кислоты. Кстати, нам надо будет тоже из борной попробовать. Вот Алиса это уже уже мешает. Он у нас какой-то О, непонятный. какой он яркий. Вообще, Мне уже как нравится. белый. Похож на белый, Мы но еще немножко потом красителя добавим. немножко. Уже почти не липнет. Только нам его надо очень хорошо вымешать. И у нас получится вот такая вот бяка. Смотрите. Так, давайте оставим на время. Смотрите, он до сих пор липнет. Ой. Короче, мы сейчас уберем. Вот она портативная. Упси. Ну, можно я немножко помешаю эту нашу джиджу? Ну, что-то типа вот такого. Кстати, оно даже очень хорошо тянется. Ура, хоть единственный лизун у нас получился. А там за кадром Алиса играет, видно ее. Играет. Да не поднимай лизуна. У меня уже все руки в нем. Ладно, я постараюсь сейчас еще помешать в емкости, пока он прям... он уже отлип. Ладно. Я еще буду мешать, через время к вам вернусь. На заднем фоне Алиса будет играться лизуном. Его не видно как бы. Играйся, как ты игралась. Чтобы ты мне не мешала. А у меня вот такая вот джиджа. Сейчас надо ее отлепить, у меня все руки в ней. Помешаешь, ага. Ну как я помешаю? Смотрите. Ух тышка. Смотрите, какая она какая-то на камере более светло-оранжевая. На самом деле она светло-розовая в жизни. На камере она светло-оранжевая. А
эта масса очень липнет. Но зато получился лизун. Наверное, получился. Так это получился. Дай сюда. Ну, он получился, ну дай я помешаю. Ладно, сейчас Алиса помешает. А ты этот. Я включила, как ты думаешь? Мешаю. Он очень липкий. Да, Ксюша? Сейчас я его попробую почпокать. Ну, вообще нифига не чпокает. Надо его оставить, наверное, некоторое время. Тут его там видно вообще? Нет, Конечно, не видно. Сядь на мое место. Я знаю, что его не видно. Конечно. Вот такой он С без Алисой плохой съемщик, это уже заметно. Я знаю. Потому что этот лизун липнет. Блин, Он уже упал. Ладно, я заберу пока своего. это не то. Ну, В смысле? А что, твой? ну, не знаю. Подожди. Ребята, у нас лизун очень липнет, так что на время мы его пока что оставим на столе. Мы к вам вернемся немножко попозже. Короче, мы добавили еще пенку и еще клей, потому что Алиса добавила мыло для мытья посуды. Короче, добавила очень много. И он сначала не получился, но потом мы еще добавили пенки и клей, и наконец-то хоть что-то получилось. Да хоть зрителям покажи. Ну, зрители, кто тебя смотрит. Ты надоела, что ж ты на камеру говоришься? О, фу. Нормальный лизун. Зато он теперь белый. Он не белый, А какой? он оранжевый. Не видно. Не видно. Водички надо. О, да, тут надо вода. Водичка. Так, я сейчас мочу только руки водичкой. Ага, она меня испачкала. Кека. О, пукнул. Руки грязные. О, Алиса Свинтус. Ты тоже свинтус. Перемешивала это все. А что, это плохо? Ну а что ты меня свинтусом обзываешь? Потому что у тебя все руки. Короче, вы узнали, в каком Алиса удобном положении. Конечно. Это на мягком месте. Очень. Хоть залезть туда, почему? Я лучше снимать буду. Красивый. Его мешай. Хорошо. Воздух мешай. Ребят, пока Алиса тут будет замешать лизун, а вы не забывайте ставить лайк, подписываться на канал и нажимать на колокольчик, чтобы увидеть мои следующие DIY или проверки лизунов. Алиса тут еще долго будет мешать, но уже почти конец видео. Какая разница? Короче, как ты думаешь, рецепт получился? Да. У нас Рецепт первый лизун получился очень классно. Этот я еще вымешиваю, но он тоже хороший. Ребят, мне кажется, этот лизун, если его еще немножко вымешать и оставить на время, то мне Но кажется, только специально вымачивайте руки водой, чтобы он был нормальный, потому что вы видите, как я тут мешаю это все. И это помогает мне вода. Тогда мы без воды все это мешали. Ладно, ребята, я думаю, Еще лизун не пока. получится. Почему не пока? Потому что... Сколько у тебя сейчас видео? Фига. Посмотри. Всем пока!